Алиса, а давай придумаем, что делать, если вы с друзьями оказались в фильме. Если вы с друзьями оказались в фильме, вам нужно действовать в соответствии с сюжетом и ролью, которую вы играете. Не забывайте, что это всего лишь игра, и вы можете изменить ход событий, но только в рамках сценария. Если вы хотите добавить что-то свое, то это тоже можно сделать, но с осторожностью, чтобы не нарушить логику сюжета. В любом случае, наслаждайтесь игрой и получайте удовольствие от процесса. Круто. Угу. И нативно. Да мне плевать, что они ждут уже 2 часа. Я жрать хочу. Билет стоит всего 40 тысяч. Могут и подождать. Ты спишь, что ли? Нет. А, извините, это ваш заказ. А вы же Богдан Лисевский. А ты же Иван Проскурин? Нет. Это шутка. Извините, у меня приступ, я когда волнуюсь. Все, всего доброго. Да. Простите. На, держи. А можно вопрос? Послушай, ты хоть знаешь, сколько стоит минута моего времени? Давай быстрее. Короче, я всегда хотел заниматься стендапом, ну и в целом юмором. У меня даже есть одна идея для шоу. В общем, сидит ведущий, 4 комика, и приходит звездный гость и рассказывает свою историю, а комики должны отгадать, что было дальше. Говно. Что-то еще? Еще шутки есть для стендапа. Значит, иду я как-то по улице и вижу собака. Собака? Собака, собака. А у меня еще есть в таком же стиле. Подожди, парень. Как тебя зовут? Нурлан Сабуров. Что из этого имя вообще?
Неважно. Послушай, Валан, а ты не хочешь сейчас пойти со мной и проверить свои шутки на зрительном зале? Мне. У меня к вам всего один вопрос. Кто здесь считает себя богом юмора? А кто считает меня богом юмора? Мы с вами живем в эпоху начала-конца юмора. Но все равно, каждый из вас может стать богом юмора. И пусть сегодня мы с вами собрались в этом задрипанном зале, я вам обещаю, что уже через 5 лет мы с вами соберемся в Крокус-Сити-Холле! Для вас сюрприз. Сейчас на эту сцену выйдет человек, который еще 10 минут назад развозил еду. Встречайте, Руслан Велюров! Смелее, парень! Здравствуйте. Недавно со мной случай был один, забавный. Иду я как-то по улице и вижу собак. У меня еще есть это. Замечали медуза Горгона? То есть это больше медуза или все-таки Горгона? Довольно! Друзья, я вам хотел показать этим примером, что если ваши шутки похожи на это, то лучше всю жизнь развозите еду!
О, дамы и господа, на ваших глазах родилась новая звезда. Мокрый комик! Первое правило перед выступлением – сходите в туалет. Беги, беги! Мокрый комик! Ты не смешной! Не смешной! My name is Богдан Лисевский. I'm a true legend. Я настоящая легенда юмора. Со мной есть интервью на разных языках мира. Ты хочешь увидеть их, чтобы еще больше восхищаться мной, но не знаешь ни одного иностранного языка. Тебе повезло, потому что нейронные сети браузера Яндекс могут переводить и озвучивать видео на 6 языках. Это английский, немецкий, французский, итальянский, испанский, китайский. Зайди в браузер и открой видео на любом из этих языков. Нажми на кнопку «Перевести видео» и посмотри интервью со мной. Используй браузер Яндекс. Относись ко мне с уважением. Привет, Богдан. Это мое 364-е письмо за прошедший год. Я писал тебе каждый день, кроме 31 декабря, потому что в этот день я писал Дедушке Морозу. Да, может, на электронную почту было бы быстрее, но я разбил все ноутбуки и телефоны. Пожалуйста, ответь мне, зачем ты так поступил со мной? А? Че ты молчишь? Алло, здравствуйте. Это Мокрый комик. Меня зовут Дарья Морозова. У меня к вам вот какое дело. Я официальный представитель Богдана Лисевского. Он попросил меня связаться с вами для того, чтобы узнать у вас, сможете ли вы принять участие в его новом... Алло, да, я слушаю. Богдан получил мои письма. Правда? Да, Богдан Владимирович придумал шоу, которое просто разорвет сеть. Абсолютно новый формат, у которого нет аналогов. Там очень простые правила. На сцене ведущий и несколько комиков. Ведущим, кстати, будет Богдан Владимирович. Приходит известный гость, рассказывает какую-то смешную историю из жизни, и комики должны угадать. Что было дальше? Да, а как вы догадались, про что было дальше? Кстати, именно так это шоу и будет называться. Что было дальше? Сокращенно ЧБД. Ну разве Богдан Владимирович не гений? Обязательно. Отлично. Всю информацию перешлю вам по почте. До свидания.
Вот такую я еще недавно придумал. Вот медуза Горгона. Она вот больше медуза или Горгона? Кто к нам пожаловал? Это же сам мокрый комик. Наров заебал. Скоро начинаем, поэтому, если нужно, лучше сейчас в туалет сходи. Ты кто нахрен такой? Вы украли мою идею. Что? Я говорю, вы украли мою идею. Идею для шоу. Какого шоу? Вот этого шоу. А, прости. Я просто много что украл. Это шоу-бизнес. Не понял. Тут такие правила. Пиздить — это круто. Когда-нибудь ты это поймешь. Стрёмный костюмчик. Богдан, объяви меня Нурландос. Эта история произошла со мной ровно год назад. Я встретил кумира всей своей жизни. Что было дальше? Чувак, этого мало для истории. Надо что-то еще. Если вам мало, я вам сам расскажу, что было дальше. Этот кумир испортил мне жизнь и сделал из меня посмешище. А сейчас, как ни в чем не бывало, сидит прямо перед вами. А еще он украл мою идею вот этого шоу и позвал меня сегодня в нем поучаствовать, чтобы сделать еще больнее.
Видимо, кому-то мочевой пузырь на башку давит. По-твоему, это смешно? Комедия субъективна, Богдан, ведь так говорят. Вы все система, которая так много знает. Вы решаете, что хорошо, а что нет. Точно так же и вы решаете, что смешно, а что нет. Что ты получишь, если смешаешь психически больного человека с обществом, которое высмеивает его и смешивает с мусором? Что? Ты получишь то, что заслужил, Богдан. Все ужасны в последнее время. Так любой может стать психом. Не все люди ужасны. Ты ужасен, Богдан. Ты меня не знаешь. Как ты можешь обвинять меня в воровстве, если сам спиздил этот монолог из Джокера? Один мудрый человек сказал мне, что пиздить — это круто. И когда-нибудь я это пойму. Я забираю это шоу на ВК. Сука! А любовь слепая, сердце разрывает, карими глазами держит как в плену. А любовь слепая, болью истязает. Беговая дама, знай свою игру. А любовь слепая, сердце разрывает, карими глазами держит как в плену. А любовь слепая, болью истязает. Беговая дама, знай свою игру. А любовь слепая, сердце разрывает, карими глазами держит как в плену. А любовь слепая, болью истязает. Беговая дама, знай свою игру.